Привет, самолетик. Я тебя сейчас заколдую. Ха-ха-ха. Нет, не надо меня заколдовывать. Ха-ха-ха-ха. Вот тебе самолетик. Я тебя заколдовал на 7 разных частей, и сейчас я их все спрячу. И никто не сможет тебя найти. Ха-ха-ха. А если вы думаете, что Ян сможет спасти самолет, то нет. Ха-ха-ха, я спрятала все части самолета. Ты его никогда не найдешь. Я его, тогда как-то лечу. Лечу! Ну все, я спрятал все части самолетика. И я думаю, что никто не сможет их найти. Нет, это не Хелли. Ха-ха-ха-ха, вы никогда не узнаете, кто это. Ха-ха-ха. Вау! А ты почему? Ты не дружишь со мной, ну и не дружи. Все, я уехал прятать остальное. А давай мы решим, выполним задание. И сможем мы тогда найти. Все части найдем, да? Да. Ну, помогите, куда она не хочу платала. А давай теперь внимательно посмотрим на все зонтики, которые на желтом фоне. Ой, вот этот, вот этот, вот этот. И какой следующий должен быть? Вот этот. А ты посмотри последовательность. Сразу какие цвета у зонтика? Розовый? Розовый. Зеленый. Так. И здесь не хватает, значит, какого? Вот. Правильно, вот этого зонтика. Его только вырезав можно так поместить, ты думаешь? Ну что, задачка решена правильно. Значит, сейчас должна появиться часть нашей игрушки. Ой, вот. Ой-ой. Ой! Открывай-ка, открывай. Вот. Ничего себе! Точно ты нашел! Да, я вижу, ты решил задачку и смог получить часть самолетика. Неужели ты все сможешь задачки решить? Что лишнее на этой страничке? Вот это, вот этот. А ты подумай, и нужно объяснить, почему ты считаешь, что это лишнее. Вот этот. А почему кастрюля лишняя? Вот она все варит. Да. А она не мебель. Правильно, кастрюля не мебель. Задачку мы решили. Часть игрушки появись. Вот. Покажи. Вот. Ой, точно. Вот это вот эту летит. У тебя уже сколько частей самолета есть? Вот, давай. 2 части. Смотри на картинку. Нужно запомнить предметы, какие есть у Мишки. Называй их. Вот. Называй. Так. Дальше что есть? Вот. Что это? Не знаю. Шарики. Шарики. Так. Что еще у него есть? Вот. Мяч. Так, что еще есть? Машинку называл. Это что? Дуло. Правильно. Это рюкзак. Рюкзак. Надо его вот так
Ой-ой-ой. И последнее что у него есть? Книга. Книжка, да. Запомнил все предметы, которые есть у Мишки? Ребята, вы запомнили? И корзинка, да. Переворачиваем. Теперь покажи, какие предметы были у Мишки. Так, ладно, телефона не было. Чего еще не было? Цветочка не было. Еще чего не было? Вот. Кто это? Куклы. Да, неваляшки. Шарики. Шариков не было? Да. Были. Вот. И он напил. И он. И он. И он. А корзина была или нет? Там. Проверим? Там. Ой, неправда. Молодец, все правильно. Теперь, значит, часть самолетика появись. С самолетиком. Ой, сидеть. Вот здесь, значит, такие. Да, у тебя уже 3 детальки. Посмотри на картинки. Вот. Мы удили. Янчик, посмотри на картинки и назови предметы в единственном и множественном числе. Например, 1 котик. Много котов. Давай теперь с яблоками решим. 1, Яблоком. много. Яблок. Правильно, 1 яблоко, много яблок. 1, Деревом. много Дерев. деревьев. Вот это не сделала, вот это только. Елка. Но елка тоже дерево. А конфетки? Давай скажем 1, Она копенком. много. Кнопка конфеток. Молодец. 1 Один ребенок. ребенок. А много Ребенок. детей. Детей. Правильно. 1 Одно на так. мороженое. Мороженое. Много Много мороженок. Вот тут кто-то сидел. да, кто-то же укусил. Много мороженых. 1 Ночок. много. Много ночков. Молодец. Раз задачку мы решили, значит фигурка появись. Да. Ой, подавится. Сейчас фигурка. Я не помню, что фигурка. Нужно найти тяжелые предметы и обвести. Правильно, гиря тяжелая. Обводи. А она не тяжелая. Перо легкое. Клубника легкая или тяжелая? Тяжелая. Легкая. Нет, это тоже оно подходит. Она большая на картинке, а на самом деле клубника. Она же небольшого размера, она же в ладошку помещается. Не надо. Вы дом тяжелая. Да. Можно снять много воды. Молодец! Оно логодем. Оно тоже логодем. А это кирпич, из него дома строят. Он тяжелый. О. Правильно. На него зачкнул. Ничего страшного. Воздушный шарик тяжелый или легкий? Легкий. Правильно, легкий, значит его зачеркнуть. Мы легкое зачеркиваем. А скамейка, На него вот так. а скамейка легкая или тяжелая? Тяжелая. Молодец, обводи. Ой. Фигурка появись. Ой. Фигурка. Что-то. Она что-то делала и помнила, что там.
Ничего себе, вы уже понаходили фигурок! Ой-ой-ой-ой-ой! Осталось только 2 найти. Что же делать? Пойду задание посложнее придумаю. Какой шарфик не похож на остальных? Этот. Внимательно смотри, какой шарфик отличается от других. Ну, це не помню. Нужно их сравнить. Узоры, цвета. Ось тут вот так. Так, на этом так. Волнистые узорчики на следующем. Тут тоже. Тоже волнистые. Не. Значит, Он. правильно, этот отличается, потому что у него другие узоры. Мы задачу решили, фигурка появись. Ой. Что там? Он напоминает играм спрятанных. У нас осталось последнее задание. Нужно догадаться, где чья кукла. Вот это здесь. Ой, внизу что-то туманно. Что там? Вот это платье на какой бантик похоже? За вот это. Правильно, потому что... Вот это пантик, на вот этот пантик. Отлично, и эта кукла чья? Нету. А платьице у нее похоже на какое? Да вот эти. Отлично! Мы последнюю задачу решили. Деталька, появись! Мы обе все детальки. Танчик. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Все собрали! Я думаю, дальше ты не соберешь. Пау. Оу! Он напивается сейчас потому ротика вот так. Эй. Ой! У вас получилось! Да, мы молодцы, собрали самолетик. Вон он какой классный получился. А теперь смотрите и учитесь. Фиби-бум-бум-бум. Спасибо, Нян, спасибо, Тоби! Ура, меня спасли! Значит, сзади плачут. Мы придумали тебе наказание. Я его не вижу! Я ничего не вижу! Эй! Кто выключил свет? Кто выключил свет? Кто выключил свет? Кто выключил свет? Ой! Ну только у него и вот этот папель. У него это. У него это вот этого папелина. Значит, он не похож. А ты знаешь, где он находится? Даже он не ходит. Я уже хорошая, я больше не буду никого обижать. Давайте дружить вместе. А вы, ребята, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч, пока! Мы еще не прощаемся. Ты можешь выбрать новое видео со мной. Смотри.
Смотри, можно вот это, а можно выбрать другое. Или моя любимая. И еще подпишись на канал вот здесь.